Всем привет, ребята! Так как у меня небольшой кашель, я буду дегустировать сироп Пиртусин. Скажу вам, продается в любой аптеке. Откроем. Пчела, я пчеловод, а мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод, а мы любим мед, и в танце унесет. Жужжали, жужжали мы над этажами, меня опьянила луна. Мы просто пчелы, мы просто пчелы, на все готовы.